I see what's бюджетные направления, лишь так. Можно заценить вот направление. Когда вы по целевому направлению возвращаетесь после окончания вуза, возвращаетесь в до... свой разбег. Ранку было минус 19, а мы все тут, у нас. Прийшли до нас, завітали у відкриті двері для того, щоб подивитися на те, що може наш Ексонський державний університет. Подивитися на ті Напрямки підготовки, спеціальності, до яких ми будемо вас улітку запрошувати. Я вам скажу, що наш університет це один з найстаріших університетів на півдні України. Він починає свою історію з 1917 року. І за роки незалежності він був лідеру в галузях науки, освіти і культури. Тому, в принципі, ви попали туди, куди треба. Сьогодні у нас навчається 8 тисяч студентів, 68 докторів наук, членів кореспондентів забезпечують навчально-виховний процес. Сьогодні це 235 доцентів, які допомагають цим професорам вести навчальний процес, тисячу співробітників, які також будуть вам допомагати набути знання, які ви захочете. В нашому університеті потрібно. 14 факультетів забезпечують 41 напрям підготовки, і зараз ви на цих стендах можете роздивитися, кому що ближче до душі. Тут є і класичні напрями. Напрями такі, як фізика, математика, хімія, біологія, тобто ті, які є в національних університетах. Тобто не треба їхати далеко, у нас тут все є. Крім того, є такі, які. Пов'язаний з мистецькою діяльністю, це і хореографія, образотворче, мистецтво, культурологія тощо. Якщо ви захочете для Херсонщини допомогти і включитися в процес, який е, на сьогодні дуже потрібний, коли заїжджали, ви бачили, що Херсонщина, Херсонщина це екологічно чиста е, область, тому е, для нас сьогодні потрібні такі спеціальності, як туризм, е, е, готельно-ресторанна справа. Та інші такі, які забезпечать сталий розвиток нашої Херсонської області. Ну, щоб не забирати хліб увесь, для... я залишу ще ще дуже багато. Я передаю слово першому проєктору університету Олександру Володимировичу Сталковському, і він далі доповнить мої слова. Уважаємо колеги, смотрите, на вулиці мінус 20, а ви сьогодні вместе з нами. Каждый сегодня факультет подготовился для того, чтобы представить вам лицо нашего университета. Мы давно рассматриваем университет как корпорацию по обслуживанию образовательных интересов тех, кто работает с нами. Сильные наши стороны, конечно же, это огромный спектр специальностей, который дает возможность вам прийти к нам и получить практически все, что вы действительно желаете. Желаете для того, чтобы построить свою жизненную и профессиональную карьеру. Действительно, Александр Ильич уже говорил, это химия, биология, это здоровье человека, это туризм, это экология, это математика, это физика, это прикладная <класс> математика, это программная инженерия, это право, это экономическая теория, это хореография, музыка, культура, это украинская филология, это журналистика, это романо-германские языки, это наш факультет технологий, который впервые представляет новую специальность, которая очень востребована, тем более в той зоне, в которой мы находимся. Потому что сегодня действительно готельное дело ⁇ это действительно то, зачем стоит для того, чтобы к нам действительно приезжали люди. Мы еще сильны тем, что мы умеем очень хорошо строить интерфейс с рынком труда. И для человека важно не только получить диплом об образовании, для человека важно потом быть успешным человеком. С тем, чтобы вы на входе, скажем, стоили там, 1100 гривен, а на выходе хотя бы 5-6 тысяч. Мы имеем такие возможности для того, чтобы вы после окончания университета получали очень хорошую, классную работу, которая позволяет вам чувствовать себя хорошо. Такой опыт у нас есть практически по всем нашим специальностям. Мы действительно, уважаемые УЗ. мы для вас построили фактически кампусную систему. Если вы придете к нам, например, вечером, вы можете увидеть, как студенты, находящиеся в этом поле, работают за своими ноутбуками, поскольку мы для каждого нашего студента даем возможность зарегистрировать ноутбуки в доме НИКСУ, для того, чтобы вы имели возможность входа в сеть университета и дальше в интернет. Все это делается абсолютно бесплатно. Посмотрите на наше замечательное общежитие, полторы тысячи мест. И это означает, что вы будете иметь возможность не только здесь хорошо учиться, ну и иметь хорошие нормальные условия для жизни. Вот здесь под нами мы заканчиваем вместе с корпорацией «Оскар» большую столовую на 1994 квадратных метров. Это вот для нас очень важно. Я не знаю, до 1 апреля они закончили или нет, без ну, смеха. Но я думаю, что с 1 сентября эта точка столовая заработает. И это означает, что с 7.30 утра и до 7.30 вечера вы будете иметь возможность завтракать, обедать и ужинать. Все это вместе называется Херсонский госуниверситет. 551 преподаватель, который будет работать с вами. 763 человека административного персонала. Мы ждем вас, мы вам обещаем, что у нас будет очень хорошо. Спасибо. Спасибо. Значит, а, как мы работаем сегодня? У вас есть возможность познакомиться с каждым факультетом, все представители этого факультета и будет возможность познакомиться с нашими аудиториями, лабораториями и э, учебными кабинетами. Поэтому, пожалуйста, всех, кого что заинтересует, подходите к следам, смотрите, спрашивайте, поднимайтесь на этаже, вас проведут э, и покажут все, что вас будет интересовать. На втором этаже у нас работает сегодня приемная комиссия. Если вам кто интересует более детальные информации, то вы можете и э, немножечко глубже у нас работает и медоотека. Можно будет посмотреть и методичный фонд. Поэтому удачного вам выбора сегодня. И мы всех вас ждем в стенок нашего университета. Пожалуйста, расходитесь по факультета. t h e

в какой-то момент мы в какой-то не привыкли.